Как устранить скрипы при торможении? Вот эти вот пластиночки, там зазор. Между ними попадает песок и происходит скрип такой при торможении. Как это устранить? Здесь все вычищаем, клеим двухсторонний скотч и приклеиваем пластинку. Пластиночки наши приклеены. Сейчас лишнее вот это подрежем. Тем самым мы компенсируем зазор между колодками. В этих местах был зазор. Зазор примерно 3 мм. Они также могли стучать, но они здесь не стучали. Попадал песок под эти пластины, и такой звук был неприятный. Сейчас установлю колодки, покажу. Здесь все смазано антишумной, антискрипной смазкой между пластинками и колодками. И смотрим, зазор. Зазор у нас ушел. Повторяю, был 3 мм зазор. То есть она, допустим, при торможении сдвигалась, и под этой вот пластинкой попадал песок, и он скрипел. Теперь мы этот зазор устранили. Скотч выполняет роль демпфера. Колодка стоит плотно. Ходят они, колодки, легко и свободно, как и должны. Ничто им работать не мешает. Теперь этот скрип при торможении пропадет. Как видим, колодки работают как положено. Но вот этого вот зазора между ними нет. Соответственно, песку попадать некуда, потому что все зазоры убраны.